Еще раз всех приветствую. Коллектив закрыт. Пожалуйста, костер, ацетон даем. Вечер. Приветствую, ребят. Очень сильно всех принимаю. Отстой немножко выделяется. В общей картины, скажем так. 4 станции примерно там. По громкости примерно одинаково слышу. Немножко там тональность, там чуть разносится, у кого интонацию у каждого человека своя. Частотная спектра и голос различимы. А так где-то вот примерно звуковое, где-то ровно там проходят все станции.